Добрый день! Вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится отопительный печь-камин Варта от компании Мета. Снимаем обзорное видео. Топочная дверка печи-камина Варта с большим стеклом. Ручка на топочной дверке справа, петли слева. Снизу на топочной дверке находится регулятор подачи воздуха в зону колосниковой решетки печи-камина. Сверху находится регулятор системы «Чистый огонь». С помощью этого регулятора подается воздух с внутренней стороны стекла, благодаря чему создается воздушная завеса, которая препятствует оседанию копоти на стекле. С обратной стороны топочная дверка по периметру имеет уплотнительный шнур для более плотного примыкания дверки к корпусу печи-камина. Стекло к дверке крепится с помощью вот таких вот точечных креплений. Между стеклом и корпусом дверки находится негорючий шнур, который компенсирует расширение металла при его нагревании. При открывании топочной дверки открывается доступ к выдвижному зольному ящику. Топка печи-камина Варта футерована шамотными кирпичами. Кирпичи съемные при необходимости меняются. На дне топки мы видим чугунную колосниковую решетку. Сверху в топке мы видим отбойник пламени. С левой и правой стороны печь-камин Варта имеет вот такие декоративные панели из керамической плитки. Плитка при необходимости также меняется. Дымоход к печи-камине Варта может подключаться либо сверху, либо сзади. В данном случае на задней стенке установлена заглушка. В случае необходимости подключения дымохода на задней стенке, то есть в горизонтальной плоскости, патрубок для подключения дымохода и заглушка меняются местами. Сверху мы видим прорези на задних и боковых стенках для выхода нагретого воздуха. На задней стенке печи-камина Варта находится информационная бирка с названием печи-камина, с его индексом, номером, датой изготовления и другой информацией. Получить более подробную информацию о печи-камине Варта, приобрести печь-камин Варта, либо заказать его установку можно на нашем сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании к видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание, до свидания.